Друзья, для нашей любимой космической группы Этери Тутберидзе мы создали канал в Телеграме. Самые свежие новости каждый день. Подписывайтесь на наш Телеграм-канал, чтобы ничего не пропустить. Будем очень рады вас там увидеть. Ссылка на канал будет в описании, и вы ее видите в этом ролике, а также на главной странице нашего YouTube-канала. Иностранные поклонники фигурного катания. Камила великая хотя бы потому, что нашла в себе силы оправиться после Олимпийских игр. На прошлой неделе Камила Валиева впервые приняла участие в соревнованиях после Олимпийских игр, на которых она оказалась в центре допингового скандала, а затем неожиданно стала лишь четвертой в индивидуальном турнире. Валиева заняла второе место на Кубке Первого канала в Саранске, где россияне выступали по причине невозможности поехать на чемпионат мира во Францию. Камила чисто откатала обе программы, ощутимо упрощенные после Олимпийских игр, и уступила лишь Ане Щербаковой, выполнившей более сложные элементы. «Я очень счастлива находиться на льду», — сообщила Камила Валиева по окончании соревнований. «Счастлива, что все-таки состоялся Кубок Первого канала, полный зал — это космос. Спасибо огромное, это очень заряжает энергией, помогает, когда ты уже устал. Спасибо Федерации фигурного катания России и Первому каналу. Счастливы были вновь видеть ее на льду и многие зарубежные любители фигурного катания. Какую же радость испытываешь, видя, что она полностью восстановилась после тех горьких событий в Пекине. Камила великая уже даже хотя бы потому, что нашла в себе силы оправиться после Олимпийских игр. Мне сложно описать свое восхищение этой 15-летней девушкой. Большинство людей никогда бы не пришли в себя после всего того, что она перенесла. То, что Валиева продолжает выходить и соревноваться, и делает это так хорошо, является демонстрацией ее неимоверного бойцовского духа. Это соревнование в России, как раз то, что требовалось ей, дабы вновь обрести уверенность в своих силах. Два идеально чистых проката, обожающая ее публика и отсутствие давления. Жду не дождусь момента, когда увижу следующий прокат Камилы, она чудесна. После того, как темные силы в этом мире попытались поставить на ней крест, у нее появилось еще больше поклонников по всей планете, она поразительная девушка. Наблюдать за ней – всегда одно удовольствие, браво, Камила, и удачи тебе в будущем. Богиня, у меня на глаза наворачиваются слезы, каждый раз, когда я наблюдаю за ее прокатами, никакая другая фигуристка так меня не трогает. Я из Соединенных Штатов и могу с гордостью сказать, что являюсь огромным поклонником Камилы Валиевой, она моя самая любимая спортсменка в мире.